오늘 우리에게 주시는 말씀은 출애굽기 34장 18절부터 20절 말씀입니다. Сегодня нам дано Слово Божье. Исход, 34 глава, с 18 по 20 стих. Праздник опресноков соблюдай. 7 дней ешь пресный хлеб, как я повелел тебе. Назначенное время Авива, ибо в месяце Авиве вышел ты из Египта. Все разверзающие ложесна мне, как и весь скот твой мужеского пола, разверзающий ложесна из волов и овец, первородное из ослов заменяй агнцем, а если не заменишь, то выкупи его. Всех первенцев и сынов твоих выкупай. Пусть не является пред лице мое с пустыми руками. Аминь. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Господень со всеми вами. Аминь. 오늘은 이 말씀을 통하여 무교절의 의미를 살펴볼 것입니다. Сегодня через это слово мы посмотрим на значение праздника опресноков. 그리고 이 말씀을 통하여 우리가 이미 하나님의 것이 되었음을 확인할 것입니다. И благодаря этому слову найдем подтверждение, что мы уже принадлежим Богу. 그리고 우리가 하나님의 것임을 고백할 때마다 하나님이 우리에게 쉼과 평안을 주신다는 것을 살펴볼 것입니다. И всякий раз, когда мы признаем, что принадлежим Богу, мы увидим, как Бог дает нам покой и мир. 바라기는 우리의 삶 속에서 잃어버린 무교절의 의미를 찾을 수 있기를 소망합니다. Надеюсь, мы сможем найти смысл потерянного праздника опресноков в нашей жизни. 오늘 말씀은 시내산에서 모세에게 주신 하나님의 말씀입니다. Сегодняшнее слово – это Божье слово, данное Моисею на горе Синай. 하나님은 이스라엘 백성을 애굽에서 구원하셨습니다. Бог спас израильский народ из Египта. 그리고 홍해 바다를 지나 시내산으로 인도하셨습니다. И Он провел их через Черное море к горе Синай. 모세는 두 돌판을 가지고 시내산으로 올라갔습니다. Моисей взял 2 каменные скрижали и поднялся на гору Синай. 하나님은 친히 하나님의 손으로 두 돌판에 십계명을 새겨 주셨습니다. Сам Бог своим перстом написал 10 заповедей на 2 каменных скрижалях. 그런데 이스라엘 백성들은 모세가 시내산에서 늦게 내려오자 금송아지를 섬기는 죄를 범하였습니다. Но когда Моисей после долгого отсутствия спустился с горы Синай, народ израильский совершил грех служения золотому тельцу. 이스라엘 백성들은 자신들이 만든 금송아지를 가리켜서 이것이 우리를 애굽에서 구원한 신이다라고 말하였습니다. Израильский народ, указывая на золотого тельца, которого они сделали, сказали: «Это Бог, который вывел нас из Египта». 이에 하나님은 매우 진노하셨습니다. Да, и это очень сильно разгневало Бога. 광야에 있던 이스라엘 백성 모두를 멸망시키겠다고 말씀하셨습니다. Господь сказал, что весь народ израильский, который находится в пустыне, погубит. 그리고 모세를 통하여 큰 나라를 만들겠다고 말씀하셨습니다. И он сказал, что через Моисея создаст великий народ. 여러분, 이 상황은 도저히 피할 수 없는 상황입니다. Дорогие верующие, это была такая ситуация, которую невозможно было избежать. 이 큰 멸망에서 피할 수 있는 방법은 없었습니다. И не было никакого способа, чтобы избежать эту страшную погибель. 모세는 이 큰 위기 속에서 이스라엘 백성들을 지키기 위하여 레위인들을 통하여 3,000명을 죽였습니다. Чтобы защитить народ израильский от этого великого кризиса, сыны Левиины по приказу Моисея умертвили из народа около 3000 человек. 그러나 그렇게 하였다고 해서 하나님의 진노가 사라지지 않았습니다.
Но из-за этого гнев Божий не утих. 모세는 자신의 생명을 걸고 하나님께 간구합니다. Моисей, рискуя своей собственной жизнью, умоляет Бога. 하나님의 생명책에서 내 이름을 지워 주소서라고 말합니다. Моисей умоляет, изгладь, Господи, меня из книги жизни. 그러나 그렇게 하여도 하나님의 진노가 사라지지 않았습니다. Но как бы он ни просил, гнев Божий не утих. 도저히 이 위기에서 피할 길이 없었습니다. И не было никакого выхода из этого кризиса. 그때 모세는 사람에게서 구원의 길을 찾지 못하였습니다. И в то время Моисей не мог найти путь спасения от людей. 하나님에게서 구원의 길을 찾았습니다. Он нашел путь спасения от Бога. 바로 하나님의 크신 은혜를 의지하여 간구하는 것입니다. Он молится, уповая на великую Божью милость. 출애굽기 33장 13절 말씀입니다. Исход 33 глава, 13 стих. Итак, если я приобрел благоволение в очах твоих, то молю, открой мне путь твой, дабы я познал тебя, чтобы приобрести благоволение в очах твоих. И помысли, что сии люди, твой народ. 하나님은 비로소 자신의 은혜로서 범죄한 이스라엘 백성을 용서하셨습니다. Бог по своему собственному благоволению простил согрешивший народ Израиля 그리고 오늘 말씀을 주신 것입니다. и дал им сегодняшнее слово. 다시 한번 출애굽기 34장 18절 말씀 보겠습니다. Давайте еще раз посмотрим Исход 34 главу, 18 стих. Праздник опресноков соблюдай. 7 дней ешь пресный хлеб, как я повелел тебе, назначенное время месяца Авива, ибо в месяце Авиве вышел ты из Египта. 여러분, 왜 하나님은 이스라엘 백성에게 무교절을 지키라고 명령하셨을까요? Дорогие, почему Бог повелел израильскому народу соблюдать праздник опресноков? 무교절은 이스라엘 백성이 애굽에서 나온 날을 기념하는 것입니다. Праздник опресноков – это день памяти о выходе израильского народа из Египта. 그 날에는 무교병을 7일 동안 먹어야 했습니다. С того дня они должны были есть пресный хлеб в течение 7 дней. 무교병은 누룩이 없는 빵입니다. Пресный хлеб – это хлеб без закваски. 애굽에서 나올 때 누룩으로 빵을 만들 시간도 없이 빨리 나와야 했습니다. Когда они выходили из Египта, им пришлось уйти так быстро, что не нашлось времени испечь хлеб с закваской. 누룩이 없는 빵이니 얼마나 딱딱하고 맛이 없었겠습니까? Представьте себе, хлеб без закваски, настолько он был твердым и невкусным. 그러나 이스라엘 백성들은 무교병을 먹으면서 자신들이 애굽에서 구원받았다는 것을 7일 동안 기억해야만 했습니다. Но израильскому народу в течение 7 дней, вкушая пресный хлеб, нужно было вспомнить, как они были спасены из Египта. 그런데 하나님은 단순히 이스라엘 백성들이 애굽에서 구원받았다는 것만을 기억하게 하기 위하여 무교절을 지키라고 한 것이 아니었습니다. Но Бог сказал израильскому народу соблюдать праздник опресноков не только для того, чтобы напомнить, что они были спасены из Египта. 출애굽기 34장 19절 20절 말씀입니다. Слово Божье, Исход 34 глава, с 19 по 20 стих. Все разверзающие ложесна мне, как и весь скот твой мужеского пола, разверзающий ложесна из волов и овец. Первородное из ослов заменяй агнцем, а если не заменишь, то выкупи его. Всех первенцев из сынов твоих выкупай. Пусть не является пред лице мое с пустыми руками. 바로 하나님은 이스라엘 백성의 처음 것이 다 하나님의 것임을 알게 하시고자 무교절을 지키라고 하신 것입니다. То есть Бог повелел народу израильскому
соблюдать праздник опресноков для того, чтобы они знали, что все первородное принадлежит Богу. 왜냐하면 유월절의 어린 양을 통하여 이스라엘에게 속한 처음 난 모든 것이 대속되었기 때문입니다. Потому что через пасхального агнца были искуплены все первенцы, принадлежащие Израилю. 여러분, 이것은 단순히 처음 것만 하나님의 것이라는 것이 아닙니다. Дорогие, это не означает, что только первородное является Божьим. 처음 것만 하나님의 것이고 나머지는 하나님의 것이 아니다라는 뜻이 아닙니다. Это не означает, что только первородное является Божьим, а все остальное не является Божьим. 처음 것이 의미하는 것은 대표를 의미합니다. Первородный означает посредник или представитель. 그러므로 이스라엘 백성이 처음 난 것을 하나님께 드림으로 이스라엘 백성 모두가 하나님의 것임을 증거하는 것입니다. Следовательно, израильский народ, отдавая первородное Богу, доказывает, что весь народ Израиля принадлежит Богу. 더 나아가 하나님은 이스라엘 백성 전체가 이미 죽었다가 살아난 백성임을 증거하시는 것입니다. Более того, Бог свидетельствует, что весь народ Израиля был мертв, но возвращен был к жизни. 이스라엘 백성이 이미 죽었다가 무교병처럼 누룩 없이 깨끗한 백성이 되었음을 증거하시는 것입니다. Это свидетельствует о том, что народ Израиля был мертв, но стал чистым народом, как пресный хлеб без закваски. 이스라엘 백성이 이미 죽었다가 살아나서 하나님의 소유가 되었다는 것을 증거하는 것입니다. Это доказывает о том, что народ Израиля был мертв и воскрес к жизни, став Божьим обладанием. 여러분, 유월절 어린 양이신 예수님의 죽으심과 부활의 의미가 여기에 있습니다. Дорогие, в этом смысл смерти и воскресения Иисуса, пасхального агнца. 우리 또한 주님과 함께 죽고 주님과 함께 부활했습니다. Мы также умерли вместе с Господом и вместе с Господом воскресли. 그러므로 우리는 주님과 함께 죽었다가 살아난 사람들입니다. Следовательно, мы те люди, которые умерли и воскресли с Господом. 우리는 이미 예수 안에서 죽었고 이제 하나님의 것이 된 것입니다. Мы уже умерли в Иисусе и теперь принадлежим Богу. 그러므로 무교절의 의미는 내가 이미 죽었고 나는 하나님의 것이 되었다는 것을 의미하는 것입니다. Следовательно, значение праздника опресноков означает, что я был мертв и принадлежу Богу. 그런데 여러분, 왜 하나님은 이스라엘 백성에게 무교절을 매해마다 지키라고 하셨을까요? Дорогие, почему же Бог повелел израильскому народу ежегодно соблюдать праздник опресноков? 그것은 이스라엘 백성이 자신이 하나님의 것이라는 것을 잊지 않게 하시기 위함이었습니다. Это было сделано для того, чтобы народ Израиля не забыл, что он принадлежит Богу. 매해마다 자신의 처음 것을 하나님께 드림으로 자신이 하나님의 것이라는 것을 잊지 않게 하기 위함이었습니다. Это было сделано для того, чтобы каждый год, отдавая первостепенное Богу, не забывали о своей принадлежности Богу. 무교절을 지키는 것은 내가 이미 하나님의 것이 되었다는 것을 고백하는 것이요, 기억하는 것입니다. Соблюдать праздник опресноков – это исповедаться и помнить, что я уже принадлежу Богу. 이스라엘 백성에게 무교절을 지키라는 것은 하나님을 위한 것이 아니라 이스라엘 백성을 위한 것입니다. Израильский народ должен был соблюдать праздник опресноков не для Бога, а для израильского народа. 자신이 하나님의 것이라는 것을 잊어버리면 이스라엘 백성은 늘 시험에 빠졌습니다. Израильский народ всегда впадал в искушение, когда забывал, что они принадлежат Богу. 그래서 큰 고난과 슬픔을 당하게 되었습니다. Вот почему они испытывали большие страдания и скорби. 그러나 이스라엘 백성이 자신이 하나님의 것이라는 것을 고백하고 기억할 때마다 그들은 강하였습니다. Но всякий раз, когда израильский народ признавался и вспоминал,
что они принадлежат Богу, этот народ становился сильным. 하나님의 큰 은혜가 그들에게 임하였습니다. И на них сходила великая Божья благодать. 여러분 마찬가지로 우리 자신도 하나님의 것이라는 것을 매일 고백해야 합니다. Дорогие, мы должны каждый день признаваться в том, что мы сами тоже являемся Божьими. 나의 처음 것을 하나님께 드림으로 내 자신이 하나님의 것이라는 것을 매일 고백해야 하는 것입니다. Отдавая свое первостепенное Богу, я должен каждый день признаваться о своей принадлежности Богу. 마태복음 6장 33절 말씀입니다. Слово Божье, Евангелие от Матфея, 6 глава, 33 стих. «Ищите же прежде Царство Божье и правды Его, и это все приложится вам». Аминь. 항상 하루의 첫 시간을 하나님께 드리십시오. Каждый день посвящайте Богу первый час своего времени. 그렇게 함으로 내 자신이 하나님의 것임을 고백하십시오. Тем самым признайтесь, что принадлежите Богу. 항상 무엇을 시작하든 처음 것을 하나님께 드리십시오. Что бы вы ни начинали делать, первостепенное отдавайте Богу. 그렇게 함으로 내 자신과 나의 가족이 하나님의 것임을 고백하십시오. Тем самым признайтесь, что вы и ваша семья принадлежат Богу. 우리가 일주일의 첫날을 하나님께 드리는 것은 나와 내 가족이 하나님의 것임을 고백하는 것입니다. Когда мы посвящаем Богу первый день недели, мы исповедуем, что я и моя семья принадлежат Господу. 우리가 나의 첫 열매들을 하나님께 드리는 것은 내가 하나님의 것임을 고백하는 것입니다. Когда мы отдаем свои первые плоды Богу, мы исповедуемся, что являемся Божьими. 자, 그러면 나의 처음 것을 하나님께 드렸을 때 하나님이 나에게 어떠한 축복을 주시는가 살펴보겠습니다. Итак, давайте посмотрим, какие благословения дает мне Бог, когда я все первостепенное отдаю Богу. 출애굽기 34장 24절 말씀입니다. Слово Божье, Исход 34 глава, 24 стих. «Ибо я прогоню народы от лица твоего и распространю пределы твои, и никто не пожелает земли твоей, если ты будешь являться пред лице Господа Бога твоего 3 раза в году». 하나님은 무교절을 지켜서 자신의 처음 것을 하나님께 드리는 자에게는 그의 적들을 물리쳐 주시겠다고 약속하셨습니다. Бог обещает тем, кто соблюдают праздник опресноков и отдают Богу свое первостепенное, прогнать врагов от лица их. 하나님은 자신의 처음 것을 드려서 자신이 하나님의 것이라고 고백하는 자에게는 그의 땅을 넓혀 주시겠다고 약속하셨습니다. Бог обещает тем, кто свое первостепенное отдадут Богу, расширить пределы земли их. 여러분, 하나님이 나의 땅을 넓혀 주신다는 뜻이 무엇입니까? Дорогие, а что значит, что Бог расширит границы моей земли? 그것은 나의 원수들과 적들이 멀리 떠나게 될 것을 의미합니다. Это значит, что мои недруги и враги будут изгнаны прочь. 그것은 내게 근심이 없게 하시고 평안을 주시겠다는 것을 의미합니다. Это значит, что Бог даст мне мир, чтобы мне ни о чем не беспокоиться. 역대상 4장 10절 말씀입니다. Первая Паралипоменон, 4 глава, 10 стих. «И воззвал Иовис Богу Израилеву и сказал: О, если бы ты благословил меня твоим благословением, распространил пределы мои, и рука твоя была со мною, охраняя меня от зла, чтобы я не горевал, и Бог не спаслал ему, чего он просил». 아멘. 여러분, 적을 물리치고 자신의 땅을 넓히고 그 땅을 지키는 것이 이스라엘 백성의 일입니까? 아니면 하나님의 일입니까? Дорогие, разве это дело народа Израиля изгнать врагов, расширить пределы своей земли и защитить ее?
или это все-таки дело Божье? 예, 그렇습니다. 하나님이 하시는 일입니다. Да, правильно, это дело Бога. 이스라엘 백성은 다만 자신의 처음 것을 하나님께 드림으로 자신이 하나님의 것임을 고백하기만 하면 되는 것입니다. Израильскому народу нужно было только признать, что они принадлежат Богу, и отдать свое первостепенное дело Богу. 지금으로 말하면 나의 건강을 지키는 것은 누구의 일입니까? 나의 일입니까? 하나님의 일입니까? Давайте посмотрим, что происходит сейчас. Чье дело защищать мое здоровье? Это мое дело или это Божье дело? 나의 먹을 것과 입을 것을 지키는 것은 누구의 일입니까? 나의 일입니까? 하나님의 일입니까? Чье дело заботиться о моей пище, одежде? Это мое дело или это Божье дело? 우리 하나님은 그 모든 것은 하나님의 일이라고 말씀하셨습니다. Наш Бог сказал, что это все Божье дело. 다만 우리는 나의 처음 시간과 나의 처음 열매들을 하나님께 드림으로 나 자신이 하나님의 것임을 항상 고백하기를 원하셨습니다. Но Бог желал только одного, чтобы, отдавая Богу свои первые часы и свои первые плоды, мы всегда признавались, что мы принадлежим Богу. 여러분, 내가 힘쓴다고 해서 나의 지경이 넓어지고 평안이 임하는 것이 아닙니다. Дорогие, это не означает, что из-за того, что я много тружусь, мои границы земли расширятся и придет покой. 내가 염려한다고 해서 나의 생명이 하루라도 더 연장되는 것이 아닙니다. Это не значит, что моя жизнь продлится еще на один день из-за того, что я буду переживать. 내가 걱정한다고 해서 내가 건강하게 사는 것이 아니요. 나의 미래가 잘 되는 것도 아닙니다. Из-за того, что я беспокоюсь, не означает, что я стану здоров и мое будущее сложится успешно. 왜냐하면 우리는 이미 죽었고 우리는 하나님의 것이 되었기 때문입니다. Потому что мы уже мертвы, мы стали Божьими. 이 모든 것을 위하여 하나님이 우리를 위하여 일하십니다. Бог работает для нас ради всего этого. 엄밀히 말해서 쉼은 내가 스스로 얻을 수 있는 것이 아닙니다. Если строго говорить, я сам самостоятельно не смогу приобрести покой. 쉼은 하나님이 주시는 것입니다. 목사님 목소리가 네, 좀 예, 다시 할게요. 지긋했습니다. 예, 다시 할게요. 예, 쉼은 다시 하겠습니다. 쉼은 하나님이 주시는 것입니다. покой дается нам Богом. 많은 사람들이 쉼을 얻기 위하여 애를 쓰지만 그렇다고 내 영혼이 쉼을 얻게 되는 것은 아닙니다. Многие люди изо всех сил пытаются приобрести покой, но это не дает покоя их душе. 하나님이 나를 위하여 일하시고 나의 원수들을 물리쳐 주셔야 합니다. Потому что только Бог сможет работать ради меня и изгнать моих врагов. 하나님이 나의 땅을 넓혀 주셔야만 합니다. И только Бог сможет расширить границы моей земли. 그러므로 여러분, 먼저 주의 나라와 주의 의를 구하십시오. Поэтому, дорогие, прежде всего, ищите Царство Божие и правды Его. 항상 나의 처음 시간과 열매를 하나님께 드려서 나 자신이 하나님의 것임을 고백하십시오. Всегда отдавайте свое первостепенное время и плоды Богу. Признавайте, что вы принадлежите Богу. 그러면 무교절의 은혜가 임할 것입니다. Тогда придет на вас благодать праздника опресноков. 하나님이 여러분을 지키시고 여러분에게 근심이 없게 하실 것입니다. И тогда Бог защитит вас и заберет ваши заботы. 바라기는 이러한 무교절의 은혜가 우리 모두에게 가득하기를 소망합니다. Я надеюсь, что благословение праздника опресноков наполнит всех нас. 기도하시겠습니다. Давайте помолимся.